Ребята, приветствую всех на моем канале. В этом ролике хочу показать, как будет шуметь распредвал на автомобиле Нива при изношенных кулачках и изношенных рокерах. В данном случае автомобиль находится в эксплуатации охранного предприятия, поэтому он постоянно работает на холостых. Масло, скорее всего, меняется не вовремя. Ну и пробег бешеный. Покажу, как он шумит и как будет работать уже после того, как распределительный вал будет поменен. Также покажу состояние этих кулачков и рокеров. Теперь слушаем работу мотора. Тоже определиться в этом очень легко. Достаточно снять крышку распределительного вала. Ну и самый свободный, вот, скажем, рокер, вот я его беру. Вот так вот он у нас болтается, ходит. Чуть ли не сантиметр ход, мне кажется, буквально еще там 5-10, он уже точно у нас вылетит. Ну а теперь снимаю полностью, смотрим, какая будет выработка. Распределительный вал снят, и для общего понимания поставил один рокер новый. То есть вот такой вот он должен быть в идеальном состоянии. А вот такие вот рокера изношенные. Представляем, какой износ, какой разбег и как все это долбит. На самом распределительном валу тоже, ну, вот пару шеек покажу, чтобы тоже было понятно. Вот такие вот прорези по бокам, шейки практически нету. Тоже не мог упустить момента, не поделиться этим. Распределительный вал привезли, скорее всего, самый дешевый. Ну, на фирмах, видимо, так практикуется. Проще всего поставить самое дешевое. Вот я хочу показать качество. Такого еще никогда не встречал. Во-первых, я его не смог провернуть. Проворачивается он, ну, практически никак. Выбил, думаю, дай-ка смажу. Состояние шеек, то есть посадки в постели, они должны быть шлифованные. Здесь, я не знаю, тут даже и нарезку, по-моему, от токаря еще видно. Старый. Мне вообще кажется, как будто он какой-то восстановленный. И вот сразу же перед тем, как его ставить, нахожу вот такую вот трещину. Это новый распределительный вал. Трещина идет практически по всему периметру постели. Ну и тоже, когда выбиваешь вот внутренняя часть, это просто, я не знаю. Такие запчасти, я не понимаю, для чего их делают, кто их покупает. Ну, кто-то, видимо, покупает, ставит. То есть такой вал ходить однозначно не будет. А если и будет, то буквально день, два, три, и все вернется на круги своя. Ребята, вот такое дерьмо никогда не берите. Итог. В старый корпус распределительного вала вставлен новый распределительный вал. Именно тот, который восстановленный. Новый корпус убрали. Тоже прихоть это не моя. Механик этой фирмы сказал так сделать, мне деваться некуда, моя задача сделать. Я не знаю, сколько это все проработает, ну и тем не менее, все равно послушаем, как будет работать. Работать, я думаю, первое время будет нормально. Тоже распределительный вал это точно восстановленный, производителя на нем нет никакого, только тот, кто продает. Ну и снизу вот такая вот еще надпись «Исполнитель». О чем это говорит, я не знаю, но возможно именно это и производитель. Ну, теперь все-таки ставлю на место, будем слушать, как будет работать. На этом все. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал.